I crown thee, Elizabeth, Queen of England, Ireland, and France. Есть интересная странность во взаимоотношениях с любой любовницей. Единая закономерность на все времена. Есть любовница, будут непременно и проявления закономерности. Рассмотрим историю из времен интереснейших, из времен королевы-девы Елизаветы I, чье бесподобное правление называют «золотым веком». В этот золотой век любовницы, само собой, тоже были. И шлюхи тоже были. Все они должны были королеву-деву ненавидеть. Королеву-деву должны были ненавидеть и те, у кого на шее расселись этого сорта дамы. His Holiness has issued the bull. It deprives Elizabeth, the pretended Queen of England, servant of wickedness, of her throne. Today I shall watch the fall of that heretic girl. She is a heretic. She is frigid! Yes. They even say she's really a man. I attend mass. You pretend, but in your heart. Главой ненавистников королевы-девы был герцог Норфолкский. Он плохо кончил. К этому он шел так. What is the meaning of this? Your grace is arrested. You must go with these men to the tower. I must do nothing by your orders. I am Norfolk. You were Norfolk. The dead have no titles. Интересно даже не то, что любовница герцога его предала. Женщинам свойственно предавать. Но это предала с отрубанием головы. Для чего подсунула возлюбленному его смертный приговор, который он и подписал. Madam, this document was also found among the priest's possessions. From His Holiness the Pope to His Grace the Duke of Norfolk. To legitimize your claim to the throne of England. His Holiness proposes that your grace should take as your bride, Mary, Queen of Scots, and overthrow Elizabeth. The illegitimate and heretical whore who now sits upon the throne. All Norfolk need do is sign this paper, and treason will have been committed. Then let him sign it, and let it all be done. In the future, when England is safe again and faithful, they will thank me for this act and forget the manner of it.
Is it not true? Most carefully. Но все это неудивительно. Удивительно, что когда она подставила его под обезглавливание, он на нее возбудился и трахнул после длительного к ней охлаждения. Ведь Норфолк к ней охладел еще при предыдущей королеве Марии. King has not shared her bed for many months. He has a repugnance for it. As lately your grace has for mine. As lately your grace has for mine. As lately your grace has for mine. Интересная ситуация. Норфолк ее бросил, а она ему лижет. Норфолк верно подумал, что она его любит. А старина Пуаро сказал бы, что такое терпеть можно только в том случае, если она уже задумала его убить или ограбить. When did you guess it was him? His self-control was too perfect. No matter how galling was the conduct of his wife, it never seemed to touch him. That either meant that he was so used to it that it no longer stung, or else he knew his bondage would soon be over. He has a repugnance for it, as lately your grace has for mine. Но в случае любовницы Норфолка она просто на службе тайной разведки родного государства. Шеф разведки вот этот, лорд Фрэнсис Уолсингем. Он присутствует на допросах в важных случаях. You were carrying letters from the Pope. To whom were you told to give them? As if you were face to face with him now. I'm a patient man, Arthur. Так что сила любовного чувства с ее стороны понятна. Она деньги зарабатывает. It's not personal, Sonny. It's strictly business. Сейчас тоже. Money makes the world go around, the world go around, the world go around. Money makes the world go around, it makes the world go round. A mark, a yen, a buck or a pound, a mark, a yen, a buck or a pound. It's coins that makes the world go around, that clinking, clanking sound that makes the world go round. Money, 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 money. Вот только вопрос, а почему это герцог не замечает, что ей на него наплевать? Ведь у него же было немало любовниц, и жена тоже есть. Неужели им всем на герцога, кстати, единственного на тот момент в Англии герцога, наплевать? Да, есть такая закономерность. Ненавидишь деву или просто к теме девы с большой буквы равнодушен, и всем до одной женщине на тебя наплевать. Просто под тобой или под аналогами деньги зарабатывают. Но чего герцог Норфолк столько лет держит поблизости именно эту? Не трахает, но держит. А вот именно поэтому. Лизать палец руки можно по-разному.
это знает как. Есть очень тонкий нюанс с тем тонким умением, которое гарантирует высокий заработок. Но чтобы понять, надо окунуться в детство тех многих и многих в Англии, которые мечтали герцогу Норфолку повиноваться. И не только в Англии. Женщина себя внешне ведет наоборот от того, что у нее внутри. Ей в петлю хочется, она хохочет к месту и не к месту. Если замуж ее не берут, но она очень хочет, то чуть ли не за грудки все хватает и повторяет, что замуж она не хочет. Ей хочется убить или еще как предать. Она лезет целоваться или обниматься со словами любви. Обычная женщина вот тогда, собственно, с ребенком и нежничает, когда хочет его убить. Так что герцог Норфолк не вдруг полез на агента тайной службы, когда ей приказали его убить, и она приказ восприняла с восторгом. А когда психоэнергетика ситуации с Пальцелистской ему напомнила самые ласковые с маменькой герцогиней минуты. Это для мысли фундамент, а надстройка в виде конкретного объяснения, в чем, собственно, состоит умение так лизать палец, чтобы был великолепный заработок, подробно в соответствующем семинаре «Умение лизать».